Бабс, а можно добавить его побольше? Ну, да, ну, чуточку там. Всем привет. Спасибо огромное организаторам. Я просто приветствую людей. Так, я не договорил, короче. Спасибо большое Ивану и всем, кто сегодня присутствовал из групп, да и вообще, типа, ну, народ, который сейчас наблюдается. И после нас группа будет еще играть, им тоже спасибо. У меня чуть-чуть словарный запас сейчас короток, но точен.
Кто-то говорил, то, что вчера с басом тоже, да, была проблема. Но, значит, это не новость. Небольшая заминка. Сейчас продолжим. Окей. Заебало, расскажи, что завтра пить будешь себе. Ебальник себе буду бить. Расскажи анекдот. Не умею. Паша, прям... Ты где так оделся? Сам себя одеваю. Интервью удалось. Парень, поднихайся. Пашка, давай до конца рассказывай. Ты стесняешь, давай. Давай. Давай, эй, я тебе говорю. Я знаю, вас Питер пить, да? Давай, пей, пошел. Кто-то приехал, давай пей. Ты приехал, давай пей. Ну пойдем сюда, в таком случае, давай.
кнопку дым машины. Не надо нажимать. Тут и так как душно, еще... Что-то столько смоков. Наводнял. Манига, давай. Давайте как-нибудь без дыма, ладно? Снимите. Ой, там.
горело, ребят, спасибо огромное за поддержку, вы великолепные. Вторая часть программы.
Спасибо, ребята. Вот завершающая композиция названием «Мешиту». Переводится как «разрушение». Композиция, наверное, 7 не слышал. Так, Горелый там стоит сзади. Это я, да?
Сорян, чувак. Спасибо! Давай еще! У нас есть время. 22:54.